Всем привет, с вами канал Только Петарды. Сегодня я хочу вам показать свой обзор на петарду Вьюга. Вот она. На палочке. Она, взлетает и взрывается. Нужно об снег вот так сделать. Ну вот, воткнуть ее. Здесь фитиль. Поджигаем вот эту. Ну, она разгорается, потом взлетает и взрывается. Взлетает где-то, наверное, метров 20, может. Ну, прикольная штука, короче. И я сниму обзорчик, если вы будете подписываться. Ну и поставите лайки. Я покажу, как она взлетает и взрывается. Стоит она 60 рублей. В городе Уфе, я не знаю, как в других местах. Ну вот, в магазине Фейерверки покупал. Ну ладно, всем пока, до свидания.